Это программа «Актуальное интервью». В каком режиме сейчас работает одно из крупнейших лечебных учреждений региона – республиканская больница номер 2, которая является центром экстренной медицинской помощи. Как оказывается экстренная помощь, каков порядок госпитализации плановых пациентов? Об этом спросим у главного врача учреждения Ивана Иванова. Иван Сергеевич, здравствуйте. Здравствуйте. В каком режиме сейчас работает РБ-2? Вторая республиканская больница – это центр экстренной медицинской помощи, поэтому в целом пандемия новой коронавирусной инфекции, она не повлияла на нашу работу. Поэтому экстренные больные в неотложном состоянии, они как поступали в наше учреждение, так и поступают в наше учреждение. В этом отношении никаких ограничений или чего-то подобного у нас нет. А как организован прием экстренных больных? Какие меры предосторожности соблюдаются в нынешних условиях? И положено ли проверять поступающих на коронавирусную инфекцию? Мы все понимаем, что обследование на коронавирусную инфекцию, оно не моментальное. Это необходимо взять заборы смывы, заборы анализов, провести исследования на ПЦР, поэтому это быстро не происходит. Поэтому все пациенты, подозрительные пациенты, скажем так, у нас две категории таких больных. Есть пациенты, у которых диагноз уже установлен, например, коронавирусная инфекция, или которые были контактными. Априори они у нас идут в созданное обсервационное отделение. То есть мы изолируем полностью их. У нас также, помимо этого отделения, создана отдельная операционная, отдельные реанимационные койки, чтобы эти больные не пересекались, потому что риск высева коронавирусной инфекции его никто не исключает. Поэтому до отрицательного анализа эти пациенты, контактные, имею в виду, и уже с установленным диагнозом, они находятся там. Также пациенты, поступающие к нам с своим основным заболеванием, и имеющие признаки коронавирусной инфекции, то есть признаки пневмонии, повышенной температуры тела и так далее, тоже автоматически помещаются у нас в обсерватор до установления диагноза по коронавирусной инфекции. Если этот диагноз снимается, соответственно, они у нас переводятся уже в профильные отделения свои, и там продолжают свое лечение. А каков порядок приема плановых пациентов в период пандемии? В период пандемии плановых пациентов у нас нет. В целях безопасности пациентов, то есть исключения риска заболеваемости, роста заболеваемости, приказом Министерства здравоохранения плановый прием пациентов у нас не то чтобы ограничен, а полностью исключен до окончания пандемии. Иван Сергеевич, работа с районными учреждениями, как организована она, продолжает ли работать телемедицина сейчас? Телемедицина у нас работу свою не прекращает, у нас она работает с нарастающим итогом. Так, в 2019 году у нас порядка 4500 телемедицинских консультаций было проведено. И в условиях пандемии даже сейчас больные никуда у нас экстренно не делись, люди продолжают травмироваться, заболевать, есть хронические заболевания, обострение хронических заболеваний и так далее. Поэтому в обязательном порядке все районы при необходимости у нас выходят, и мы с ними отрабатываем. То есть в этом отношении никаких каких-то изменений у нас не произошло. Работа как был, так и остался. Помимо прочего, надо не забывать, что в стенах нашего учреждения базируются два центра. Это республиканский исследовательский центр для больных с ишемическими нарушениями, с инфарктами миокарда, инсультами, и также межрайонное травматологическое отделение, центральное травматологическое отделение, с которым консультируются все центральные районные больницы, консультируют больных с травмами, различными политравмами и так далее. Буквально на днях наша бригада врачей выезжала в Минск ЦРБ для оказания помощи пациентам, пострадавшим в ДТП. Куда и как могут обратиться пациенты по уточнению сроков плановой госпитализации? У нас работает телефон горячей линии, то есть можно позвонить на него и уточнить. Номер телефона 8 800 250 10 18. И также есть номер телефона нашего колл-центра. Желательно звонить именно в колл-центр, это 507 500. Но хочу сказать, что сроки госпитализации плановых больных пока неизвестны. При снижении уровня заболевших, то есть когда у нас пандемия пойдет на спад, я думаю, что будет приказ Министерства здравоохранения, и в этом отношении нам дадут разрешение на прием плановых пациентов, когда риск для их здоровья будет минимизирован. В этом случае мы начнем отрабатывать, но хочу обратиться к пациентам, которые у нас уже записаны на плановые оперативные вмешательства, процедуры различные.
высокотехнологичную медицинскую помощь, чтобы они не переживали, потому что у нас в каждом отделении, по каждому профилю имеется лист ожидания. Эти пациенты там есть их номера телефонов, поэтому при окончании снятия запрета на плановую госпитализацию мы сразу же начнем обзванивать и сразу приглашать для оказания медицинской помощи. В целом, насколько сократилось количество пациентов в период пандемии и как это скажется в дальнейшем на объемах и качестве предоставляемых услуг? На качестве предоставляемых услуг она лучше. Вообще никак не сложится, есть взаимосвязи, но количество пациентов, конечно, уменьшилось, несмотря на то, что мы центр экстренной медицинской помощи, у нас есть такие отделения, как челюстно-лицевая хирургия, колопроктологическое отделение, ортопедическое отделение, которые оказывают плановую медицинскую помощь, и они, в общем-то, являются единственными на территории республики Саха-Якутия специализированными отделениями по данным нозологии. Поэтому, конечно, снижение количества пациентов у нас в больнице имеется. Сейчас, если в среднем у нас порядка 500 пациентов проходит лечение в году единовременно, то сейчас у нас буквально сегодня 326 пациентов. Иван Сергеевич, вы год возглавляете учреждение. Каких успехов удалось добиться за это время? Тут кратко не скажешь, что как надо делать раскрыто, но основные моменты все-таки стоит отметить. В первую очередь это реализация федеральной программы, направленной на снижение смертности от сердечно-сосудистых заболеваний. У нас приобретен второй ангиограф. Это говорит о том, что у нас время простоя этого аппарата, это дорогостоящий аппарат, стоимостью более 50 миллионов рублей, на основу которого тоже требует специальное помещение. Работу в прошлом году провели, аппарат у нас уже работает. Сейчас у нас отбывает, соответственно, в случае поломки аппарата или выхода его из строя по каким-то либо другим причинам, у нас не будет время простоя. То есть пациенты, вне зависимости, у нас всегда будет второй аппарат запасной, и пациенты будут получать необходимую медицинскую помощь. Прежде всего это касается пациентов с инфарктами миокарда, с ишемическими инсультами, которым эта помощь оказывается. Помимо прочего, у нас по этой же программе приобретено достаточно большое количество ВВЛ аппаратов, УЗИ-аппаратов, функциональных кроватей и так далее. Мы уже организовали отделение реабилитации для больниц с ортопедической патологией. Я об этом много говорил раньше. Сейчас у нас работа немножко застопорилась в том плане, в связи с пандемией коронавируса, и отсутствием плановых больных. Как только закончится, мы начнем эту работу. Помимо прочего, мы провели большую работу в части оптимизации помещений в нашем учреждении, для того, чтобы все мы знаем и помним о том, что у нас больница экстренная, мы пациентам отказать в госпитализации при наличии показаний не можем. Поэтому зачастую в таких отделениях, как хирургические отделения, травматология, ортопедия, отделение острого нарушения мозгового кровообращения, то есть наиболее востребованное отделение, у нас пациенты зачастую лежали в коридоре, когда был наплыв этих больных, когда на 48 койках пациентов было 70, 60 и так далее. Сейчас у нас такое происходит, но крайне редко, при достаточно серьезном наплыве больных, но в связи с оптимизацией помещений, то есть переноса кое-каких наших резервов, нам удалось, по крайней мере, уже, наверное, несколько месяцев у нас пациенты в коридоре не лежат. То есть они у нас сидят все в палатах и так далее. То есть эта работа, она большая работа, она тянет за собой целую череду изменений, потому что при переносе одного помещения приходится его куда-то заносить, там выносить и так далее. То есть это такой комплексный подход был. Мы долго об этом думали, но это реализовали, и это еще у нас работа дальше продолжается. Помимо прочего, конечно же, у нас присоединение травмпункта произошло в прошлом году. С июля прошлого года у нас травмпункт города Якутска стал относиться к республиканской больнице номер 2. Я считаю, что это правильное решение, потому что там оказывается стоматологическая помощь пациентам, а это прежде всего достаточно плотная взаимосвязь между травматологическим отделением республиканского учреждения и, собственно говоря, травмпункт. Это взаимозаменяемость врачей, это такой комплексный подход к лечению пациентов, для того, чтобы не было таких проблем, которые раньше возникали. И в связи с переносом травмпункта из бюджета республики были выделены средства для проведения капитального ремонта. И сейчас, если люди вдруг по какой-то причине обратятся за медицинской помощью в травмпункт, они, конечно, его не узнают. Потому что, во-первых, мы его расширили до 2 этажей, мы разделили потоки первичных повторных пациентов, это была большая проблема. Ввели электронную очередь, ввели запись на повторный прием и так далее, для того, чтобы максимально минимизировать скучность больных, даже не в условиях пандемии, но в обычной нашей жизни, чтобы это было удобно, комфортно. Также создали там операционные залы, рентген-кабинеты в том виде, в каком они должны существовать по-настоящему быть.
И пребывать часто в условиях травмфонда, как бы это ни звучало, стало намного приятнее, чем это было раньше. Помимо прочего, большая проблема была — это высокое здание с высокой лестницей. И очень много жалоб поступало на это, что люди с травмами нижних конечностей, конечно же, им было сложно подняться туда. Часто установлены лифты, и ведется работа по их введению в эксплуатацию. Иван Сергеевич, какие задачи ставите на ближайшее время? Ну, прежде всего, это, конечно, победа над коронавирусной инфекцией на ближайшие месяцы. Я надеюсь, что зрители, которые нас слышат, прислушаются к словам и нашего главы, и Министерства здравоохранения о том, что необходимо соблюдать режим самоизоляции. Это самый основной способ победы над этим заболеванием. Не надо относиться к этому халатно, думать, что эта беда не зайдет в их дом, и не могут заболеть они, не могут заболеть их родственники и так далее. Поэтому надо очень внимательно к этому отнестись, потерпеть месяц, дождаться снижения уровня заболеваемости и уже как бы вернуться к обычной жизни. Если мы будем халатно относиться, то этот процесс может затянуться, и очень бы этого не хотелось. Что касается жизни больницы, то, конечно же, это дальнейшая работа в части организации урологического отделения, она нам очень нужна. Также мы направлены на то, чтобы организовать здесь отделение экстренной гинекологии. Пациенты тоже имеются. И в стенах одного учреждения это было бы очень удобно. В этом отношении с Министерством здравоохранения у нас уже все отработано. Ну, вот еще раз хочу повториться, что вот эта коронавирусная инфекция, которая сейчас бушует во всем мире, она вносит свои коррективы, в том числе в работу наших лечебных учреждений. Иван Сергеевич, спасибо, что выделили время в своем плотном графике, тем более в такое время, как говорил президент России, глава Якутии. Вы сейчас стоите на передовой. Желаем вам удачи и, самое главное, здоровья. Берегите себя. Спасибо. О работе республиканской больницы номер 2 мы говорили с главврачом учреждения Иваном Ивановым. Вы смотрели актуальное интервью. Оставайтесь на нашем канале.